классе. Горик! Моя нога, блядь. Красную кнопку нажми, передок включи, блядь. Ты что, видишь, что он у тебя не работает? На экранчик посмотри. Вот, теперь работает, все. Вперед! Ты заебал, блядь. Красиво. Да, там газ надо дать, а то назад упадешь. Газ давай. Давай, Гася, газ давай. Мне надо нажимать газ, да? Вот когда на подъеме будешь. Подъеме, да. Сильно нажми только. Нажимай. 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 Да не поднимется. Он поднимется, он резко. А что он забуксовал? Ну ты не можешь газ дать, надо, я тебе говорю, здесь по-быстрому. Что-то очкую. Дай газ, дай, не бойся. Вот ты встрял. Jak na grzywanki i się da.